Генеральный директор завода ДЗЭМ Александр Иванович Руслан Яковлевич, Андрюч, Яковлевич. Андрюч, и, да, значит, глава Рады и... Моршин, города Моршин. И... Гор... И, Гор... И нахер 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 нахер. Да. С Киловского секретаря совета забрали по здесь страницу Луганскую. У них там больше сейчас у них общих вопросов по лесу, а, там, там по закону, да, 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 да. да, Ну да, там, да. есть и такие вещи, к сожалению. Ну давайте посмотрим каким образом. Давайте мы поедем за лучшим. Что там понимание, но, может, в следующем году быть 100 лет, 2000 человек работающих природный цикл работы. Ну, это, скажем, градообразующее предприятие города Рубежного. И плюс у нас тут социальная программа целая тоже. Кому будет интересно. Если есть крупные предприятия, то у нас остается <_uk> Я вже говорив в міському що у нас невеличке містечко, зовсім невеличке, у нас цікавий профіль – це туризм, оздоровлення курорт. Мені цікаво буде подивитися і поспілкуватися про такі загальні речі. У нас є попри те, що особливості є географічні і інші, а у нас є спільні проблеми в українські. А з іншого боку, десь запропонувати місцевому селення, те, що здоров'я, зможе. Профсоюзної організації ми, кстати, розрахуємо, чи з коротко можна своїх сотрудніх. Уважение, сделали, вложились сюда деньги, сделали здесь детский парк отдыха. Хотя сделали детский парк отдыха там для микрорайона и для города, а сейчас сюда едут со всей округи, как то Сердонецкая, Слещанская, э, я уже не говорю зарубежное, с Кременной, с ближайших районов на экскурсии. Старобирск, Сватово все аттракционы здесь бесплатно. Вот полное содержание этого парка мы взяли на себя. Специально создали вот компанию. Директор завесов. Он за три года уже вырос так. Да. Сейчас мы вот будем делать еще зону отдыха. У нас тут озеро вот, там километров. Будем зону отдыха делать там, для жителей города. Не королева, соответственно, для всего города. Вот, вот, тоже будет вот в таком в формате. Это Донбасс, они это может третье место. Третье, да. Там славят впереди Краматорск. Ну и хорошо. Сейчас приедется, очень приятно. Так приезжайте, мы сыграем за 40, пожалуйста. Примем даже по У тебя если сколько будет нагрузка такая. И проезд за нас Только сообщите, когда приедем. Две стороны. Сначала вы до нас, потом мы до нас. Нет, давайте сначала наоборот. Вы до нас, мы посмотрите, как мы принимаем бутылку, мы это Хорошо? Думаю. Все, договорились. Прошу вас, да. уважаемые гости. Вот, здесь два независимых ввода, а аВР стоит. Как это работает? Если пропадает один ввод, автоматически перебрасывается на второй. Если второй отключается, что бывает не сейчас, потому что здесь одна электростанция снабжает вот эту часть, которая не оккупирована. Запускается дизель. Время подключения выхода на оборот приблизительно одна минута. Вот. За это время подхватывает все необходимое в госпитале и в лабораториях без перевода там 18 го ну, то есть, когда в городе пропадает свет, э, у нас э, не пропадает. Этим, конечно, гордиться не приходится, но это то, что необходимо, да, потому, да, что -то да. что -то... Ну, вот, вот, он, вот, вот такой энергетический Система вентиляции э, нашего центра. лаборатория геоаналитическая там особо требование по качеству воздуха это одна машина третий этаж вторая машина и вторая часть второго этажа третья машина так сделано у наших партнеров чешских мы это у них купили в проекте они нам согласовали такие же такой же тип проекта и все это повторили Но все что здесь сделано оно сделано не потому что мы так хотели потому что так было рекомендовано нашими чешскими партнерами мы кормим э, пациентов и добровольцев. Сюда привозим готовую еду, мы здесь еду не готовим, заказываем в учреждение, которые имеют лицензию. Здесь только идет догрев, э, раскладка и выдача. Да, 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 хорошо, хорошо. Здесь располагаются добровольцы, они здесь отдыхают. И в чем преимущество такого расположения? Они под наблюдением врачей да? У них у всех приблизительно одинаковая физическая активность. Вот. Ну и им, так сказать, так вот тут веселее и интереснее. Нам для того, чтобы сделать в этом помещении идеально Ну они здесь находятся в субботу вечер, пятница вечер, в целый день ночуют и в воскресенье к обеду они уходят. Они, то есть у них достаточно много времени свободного, им нужно где-то здесь компьютеры, здесь кино, тут будут шахматы, там, я не знаю, ну то есть какие-то игры настольные, но с точки зрения врачей, они все под наблюдением, видно так сказать, их состояние, и отсюда удобнее приглашать их в на манипуляционный набор. Интенсивная терапия. Это обязательное условие при проведении исследований. Здесь опасность искусственной вентиляции, дефибриллятор, монитор, кардиограф. Тут еще сейчас на поверке концентратор кислородный находится. Это необходимое условие, если возникают осложнения сюда э, переносится, ну, помещается доброволец. Здесь же дежурит постоянно анестезиолог-реаниматолог. Сюда же вызывается бригада, которая занимается. Это у нас таких случаев за всю нашу практику, наверное, было один. Но тем не менее палата создана, она здесь существует. Это обязательное требование без которого. Должно быть. Да? Обязательно. Да. Смотрите, здесь четыре рабочих места, параллельно четыре медицинские сестры. И четыре добровольца усаживаются на отборы крови. Угу. Когда у вас 24 человека и отборы крови через 10 минут у каждого происходят, есть такие исследования. У вас в одну минуту нужно отобрать у 4 человек кровь. Вот рабочее место, которое позволяет это все здесь сделать. Здесь кардиологическая часть и гинекологическая часть. Угу. Да? Получив направление на анализы, поступают манипуляционные. Здесь два рабочих места сестры Подборы, да. происходит в вакуумной системе вот такого да. типа. Ну, то есть это тот стандарт, который сегодня применяется по всему Кровь поступает через передаточный шлюз в лабораторию для подготовку. Это один путь. Моча поступает через альтернативный путь, второй вакуумный, который открывается. Да. Вот рабочее да. место, где крови смешиваются с ручкой для такого автомата. Да? Проверка в нее, так сказать, лабиринтозаторами вот это все делается, смесь, и потом требуется два, так сказать, более простой гуспетрофантометра, несколько более сложный полуавтомат. Вот это вот робот. Он все эти смеси делает самостоятельно. Это программа, которая его контролирует. Да, это итальянец, Мюро 200. Ну, в общем, это, так сказать, его производительность, если, если что, за час Там, конечно же, в много режиме решается. Да. Ну, реально 240 по специфике 360, но это покрывает наши задачи. Здесь э, вставляются пробирки, маркируются через компьютерную программу, распознается система фарс-кодов, считываем. здесь человеческий фактор судебный сейчас минимум. Все происходит в э, основном за счет правильной организации процесса. Чем, чем меньше человеческого фактора в части блокирования пробирок, в части ну, размещения анализатора, тем лучше. Это биохимический анализ. Здесь центрифуги. Да, это столик работы с ночью, он помещается в рабочем состоянии в Вот комната, в которой находится масс-спектрометр, прибор, определяющий концентрацию действующих веществ, она составляет нанограммы в миллилитре и десятые доли нанограммов в миллилитре. Находится вот там за стеклянной стеной. Вот те концентрации, которые мы сегодня определяем, это десятые доли нанограмма то есть это 100 килограмм, да, знаете, грунт в Бурине. Но если сравнить это дело, вот, человеческим языком сказать, прибор позволяет э, в миллиардном китае там или там двух миллиардном китае найти конкретное Вот, знаете, вот, вот аналитические возможности. Формация, хорошо. И для секретаря Совета Спилова хорошо, это ему от нас сказать. Спасибо. Да. Спасибо. Отдыхать. А, -а, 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 -а. А, а где вода подъехать? минеральная? Вода минеральная которая... ехать туда. В, которая... в магазине. Та это... вода, которая у нас в магазине продается. Это действительно Да. Это лечебная. Она столовая. А лечебная только больше. Только больше. Вот объем завода, 37 матов, проекта 3500, вот так вот. А это мы будем делать за 50% пропуска, который позволяет продавать.